Добрый вечер. В эфире новости в прямом эфире в студии Влад Давыдов. Смотрите в выпуске. Паромы Якутии. Мобильное приложение по таким названиям заработало в республике. Ковивак. Для жителей Якутии стала доступна третья вакцина от коронавируса. Препарат начал поступать в республику. Земский учитель. Конкурсная комиссия определила победителя отбора на право получения единовременной выплаты переехавшим педагогам на работу в села и малые города. Информацию о паромных переправах, расписании рейсов, стоимость перевозок и движения паромов теперь можно отслеживать через мобильное приложение «Паромы Якутии». Сервис уже доступен на платформах Google Play и App Store. Приложение разработано Республиканским центром инфокоммуникационных технологий. К сервису сейчас подключены две паромные переправы – это Якутск-Нижний Вестях и Качекат-Сымаксыгалох. Для отслеживания передвижения паромов в режиме онлайн на судах устанавливают специальные трекеры. Также к вниманию пассажиров объявили, что с 1 июня по направлению Якутск-Нижний Вестях-Якутск начинает курсировать теплоход «Рукавишников». Судно ходит с 9 утра до 7 вечера по предварительному расписанию. Стоимость проезда 250 рублей, сообщает ООО «Ленатранс». 100 человек заболели коронавирусом по Якутии за сутки, из них 64 в Якутске. В Мегнокангаласском районе 8 случаев, в Амгинском 6, в Вилюйском 4, еще в 10 районах от 1 до 3 заразившихся. Региональные лаборатории за минувшие сутки провели свыше 1500 исследований на COVID-19. Начинается сезон летних отпусков, в связи с чем уже главы района обращают внимание на то, что в районы начали приезжать дети. Безусловно, дети как были, так и остаются основными переносчиками возможного заболевания как такового. В связи с этим всем поликлиникам на местах, центральным районным больницам в районах, а также врачам, соответственно, в фельдшерских, акушерских пунктах, врачебным амбулаториях дана установка предложить родителям, а также бабушкам и дедушкам, к которым непосредственно приезжают дети, вакцинироваться в первоочередном порядке для того, чтобы не омрачить отпуск, который непосредственно, ждет всех в ближайшее время. Для жителей Якутии стала доступна третья вакцина от коронавируса под названием «Ковивак». Препарат завезли в Якутию на минувшей неделе, и теперь она доступна практически во всех учреждениях здравоохранения. По словам врачей, «Ковивак» разрабатывалась по классической технологии и содержит в себе инактивированный вирус. Простыми словами, эта убитая вакцина состоит из микробных частиц, которые выращены в культуре, а затем были убиты при помощи метода термической обработки. По мнению специалистов, «Ковивак» – вакцина мягкого действия, она практически не вызывает поствакционных реакций. Вакцины такого рода разрешено применять хроническим больным. А вот поступила вчера у нас вакцина «Ковивак». Это института Чумакова вакцина, инактивированная, концентрированная и очищенная. Это очищенный коронавирус. Они делают же, в институте Чумакова делают традиционные наши вакцины, все вакцины делают, и корь, и от полиомиелита, и даже детям, они же давно же получаем, детского возраста получаем. И вакцина очень, по-моему, очень хорошая. «Ковивак» завезли в районы республики. В Хангаласский улус поступило 250 комплектов. Новая вакцина, как отметили, производится Федеральным научным центром исследований и разработки иммунобиологических препаратов имени Чумакова. В районе идет активная вакцинация. Сейчас пока противопоказано прививать людям старше 60 лет этой вакциной, потому что не прошли клинические испытания именно на этой возрастной категории. До 60 лет уже все испытания вакцина прошла на добровольцах, да, на волонтерах. И она может использоваться от 18, получается, до 60 лет. Кроме того, принципиальное различие, судя по инструкции к препарату, то, что можно ее использовать у онкологических пациентов, те, кто страдает онкологическими заболеваниями. Вот, например, Ипивак
корона и спутник Ви, их нельзя применять при онкологических заболеваниях. К другим новостям. В Вилюйском Улусе, как и во многих других районах, завершили отопительный сезон. Из-за суровой зимы отопительный сезон 2020-2021 был тяжелый, говорят в районе. Вышел перерасход по котельному топливу, но тем не менее ни один объект не был заморожен, все котельные отработали в штатном режиме. Сейчас во всех котельных ведутся ремонтные работы по замене котлов. Также в этом году Вилюйский филиал ГУП ЖКХ планирует ремонт тепловых сетей протяженностью в 2,5 километра. Отопительный сезон у нас 25 мая уже закончился. Также все планово идет подтопка школ, где дети сдают ЕГЭ и ОГЭ. Это будет до 7 июня. И уже мы параллельно с 26 мая начали проводить текущий и капитальный ремонт. Уже меняем котлы. Допустим, вот котельная Тылганы, уже котел поменяли. Сейчас идет работа по замене котла село Эльбенга. В этом году планируется подключать частный жилой сектор в селе Эльбенга, Люкачон и Халбацах. К концу июня Алекминский сортоучасток получит новый комбайн. Все подробности у нашего корреспондента Елены Фаст. Алекминский сортоучасток известен многим, особенно тем, кто связан с выращиванием зерновых. Известны и многолетние проблемы сортоучастка. Многие годы здесь были вынуждены убирать урожай по остаточному принципу, когда соседи, поиск или кладовая выделит комбайн. В этом году многолетняя мечта сбылась. Сообщили, что нам комбайн выделили. Уже к 20 июня он должен быть здесь, перед ИСЭХом. Ага. Будет торжественное вручение этого комбайна. Ага. Нова 300 как раз подходит к нам. Жатка короче. В общем, очень радостно. Такое волнительное событие. Столько лет ждали. В этом году планы на 36 гектар. Все под научно-производственным и опытным участком. В сортоиспытании 14 сортов пшеницы, 9 овса, 5 ячменя и 5 сортов гороха. Обращаются за советами и по многолетним травам. Мы вот семенами обеспечим мелкие хозяйства, которые сеют на кормовые, вот на зеленку, на сенаж. Это Троицк у нас, Коротких Николай Валентинович и Запорая Иван Виссарионович. Ага. Ну так обмениваемся семенами с Поиском Алексеем Петровичем. 9-й год главный помощник Руфины Георгиевны Сергей. Молодой человек осознанно сделал свой выбор и не жалеет. Потому что мне это нравится. Кто-то же должен заниматься этим. Сама вся работа, процесс работы. Еще далеко не все. Все впереди еще. 20 июня новехонький комбайн должен прибыть в Алекминск. Это настоящий подарок к празднику, улыбается Руфина Георгиевна. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Конкурсная комиссия определила победителя отбора на право получения единовременной выплаты учителям, переехавшим на работу в села и малые города по программе «Земский учитель». В конкурсе приняли участие 68 претендентов на 16 вакансий. Победители программы получат единовременную выплату в размере 2 миллионов рублей. Для этого они должны заключить трудовой договор со школой, расположенной в поселке с населением до 50 тысяч человек, и отработать в ней не менее 5 лет. Уснерская библиотека – одна из самых посещаемых мест в райцентре. Там часто проводятся различные мероприятия для населения всех возрастов. Даже в период удаленки коллектив библиотеки плодотворно работал со своими читателями через Instagram и WhatsApp Messenger. Следует пояснить, что помещение библиотеки располагается на 3-м этаже здания Ростелекома, и там каждый год у учреждения возникает одна и та же постоянная проблема, на которую обращают внимание работники местной библиотеки. Больше 10 лет, как мы арендуем данное здание у Ростелекома. И каждую весну у нас одна и та же картина – течет крыша. Почти каждый год арендаторы производят мелкий ремонт, но это ни к чему не приводит. И ежегодно у нас из-за этого страдают книги, техника и наша мебель. Организационная комиссия Игорь Манчара во главе с заместителем председателя правительства Республики Сергеем Местниковым работала в селе Бердигестях Горного района.
Комиссия ознакомилась с ходом строительства главных спортивных объектов предстоящих игр. Это стадион на 1000 мест, также универсальный стрелковый тир с интернатом на 50 мест и ипподром. Кроме того, затронули вопрос по размещению гостей спартакиады. Участников из арктических и промышленных районов разместят в строящихся 2 домах по программе переселения. На данный момент на объектах ведутся отделочные работы. Ожидается, что все должно быть готово к концу июня. Что касается объектов строительства, спортивных объектов, то вот на территории стадиона мы сегодня договорились, что до середины июня месяца основные работы будут завершены. И, соответственно, во второй половине июня месяца производиться будет приемка объекта. В целом предстоит достаточно большая работа еще. В основном это касается благоустройства села и уборка улиц и набережной. Вот мы смотрели. Все, я думаю, что в предстоящий месяц, в течение июня месяца, эти работы будут проводиться активно и будет завершено. Жители Амгинского района поддерживают здоровый образ жизни. На местном стадионе Амга-Олимп все желающие могут заниматься каждодневным спортом, также оздоровительным фитнесом. Тренировки там ведет инструктор по фитнесу Сандара Павлова. Помимо занятий фитнесом, тренер ведет различные беседы о здоровом питании с жителями. В данное время в секции занимаются более 20 человек. В спортивной программе также есть отдельная группа для старшего населения 50+, где желающие занимаются по разнообразной нужной спортивной методике. С начала фитнеса в Амге, наверное, более 100 человек уже прошли через фитнес. Приходят, уходят, но бывают такие люди, которые остаются или возвращаются обратно. Начиная от 18 лет до 55 лет женщины. Также у меня есть программа 50+, где занимаются люди уже возрастные. Эта программа предназначена для людей, которые мало двигаются, и там никакого интенсива нету. Спокойные упражнения именно для оздоровления. Таковы новости к этому часу. Корреспонденты и редакторы нашего телеканала следят за развитием событий в республике и за ее пределами. Все новости также на нашем сайте Як-24. А итоги дня подведем на телеканале Якутия-24 в 20:00. До встречи.